Всем привет! Сегодня мы находимся в аэропорту Красноярска и отправляемся долгожданным рейсом на Боинге 747-400 Jumbo Jet в Москву. Поехали! Боинг 747, который можно, да? Хорошей смены вам, хорошего настроения и сибирского здоровья. Доброе утро. Благодарю вас. Какое огромное крыло 847-го. Благодарю, пойдем. Да? Добрый день. Позволите? Да. Благодарю. У вас 7-й ряд и 8-й. Пожалуйста, проходите вверх по лестнице. Благодарю вас. Ну что, 7-8 у нас, да? Камон, на верхнюю палубу. Идем, здесь кухня. 7-8 места. Ох, у тебя какой ты занял? 7-й. Ага. Здравствуйте. Здравствуйте. Добро пожаловать на борт. Благодарю. Здесь будет полно у нас. Это верхняя палуба, нижняя нельзя. Ну и ладно. Что? А на нижнюю нельзя выходить? Да почему нельзя? Кто тебе запрещает? Смотри, тут это. Сразу обратите внимание, вот здесь вот такие полочки удобные. Да, туда можно вещи положить. Вот это кайф. Тут перегородка у окна. И ничего не посмотреть. Плохо снять. У тебя Межакони? Да. Марка Межакони. Ну, знаешь, в чем Вот. проблема? Ну? Тут, короче, не посмотреть. Вот если ты так снимаешь, то у тебя тут перегородка сразу. Господи. То есть нет. Какое недоразумение. Окей. Вот, зарядка есть, все, и бар. Класс. Полков поверх, ручной клади. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to airport on Russia Airlines. Please don't carry luggage in the overhead bin or under the seat in front of you. Аварийные выходы и проходы должны быть свободными от ручной клади. Бортпроводники окажут вам необходимую помощь в размещении. Самолета Boeing 747. Наш рейс выполняется по маршруту Красноярск. Москва, аэропорт Шереметьево. Время пути 4 часа 30 минут. Желаю вам приятного полета. Поеду вечером. Просим, чтобы не кидать. Ну, типа, можно ли куда-то? Ну, куда-то там умереть. Не, умереть не надо. Дамы и господа, наш самолет готов к взлету. Мы желаем вам приятного полета. Ladies and gentlemen, the aircraft is ready for takeoff. Wish you a pleasant flight.
Оно у тебя при взлете вот сюда скатится. Я тебе серьезно говорю. На сиденье положи. Напитки и завтрак. Ladies and gentlemen, during luxury service, drinks and breakfast. Совершать покупки на борту стало просто невыгодно. Shopping on board is smart and easy. Вы можете приобрести напитки, закуски, а также выбрать подарки из каталога Discovery Bar. In Discovery Bar shop catalog you can find snacks, drinks, range, following gift. Вы можете приобрести к оплате принимаются только банковские карты. You can pay by credit cards only. Информация по использованию вновь в полете предоставлена по тому же журнале службы безопасности. Не оставляйте электронное устройство без присмотра во время зарядки. Когда вы не используете устройство, отключите его.
пройдемся, да, по Боингу 747. Это вам не 737 и не А320. Собственно, лестница. Спускаемся по ней. Тут салон экономического класса точно такой же. А вот до туда дойдем и вот так обойдем. Давай. Вот вы видите, то есть под нами где-то, вот мы там наверху сидим, а под нами вполне так себе просторно. Вот окошечко, все видно. Ты мечтал в носовой побывать? А вот и конец самолета, и где-то там радар. Да. Да. Можно пройтись вперед. Подожди. Ребята, кто вам еще покажет туалет 747-го? Мы спустились на нижнюю палубу и, собственно, стандартный туалет, ничего тут такого нету, как в А320, как в 737-м. Вода горячая, холодная, да. Ваш любимый унитаз. Единственное, смыв, смотрите какой. Оба! Вот так вот. А так кардинально ничего не меняется. Туалет как туалет. Ну что, пошли наверх. Обратно. На верхнюю палубу. Ну что, обзор горячего питания на рейсе России Красноярск-Москва. Сегодня мы летим на Боинге 747. Думаю, это никак на рацион не влияет, но посмотрим, что там дают почтенной публике. Значит, на выбор была говядина с гречкой, рис с котлетами и макароны с овощами для веганов. Ну, в общем, кроме горячего, аппетитного, у нас в комплекте хлебушек. Как всегда, смотрим дату. Московский, с Москвы пришел. Я думал, красноярская будет фабрика, нет, с Москвы хлеб. Мне дали халву. Без даты. Еще один хлебушек для тех, кто хочет Запакованный хлеб. похудеть. Запакован от 29 сентября, сегодня 30 у нас. Да. И халва. Поскольку у нас сегодня дорога длинная, я думаю, что все это пригодится. Мне Масло. кажется, что халва явно не пригодится. Масло вообще в кассу. Покажи, что у тебя в наборе. У меня гречка с морковкой и говядиной. Ну что ты чем размялся? Вода это хуй. На время посадки мы выключаем основное освещение, полетим систему развлечения. Благодарю за внимание на это совершенно. We have to stop our service and to preparation. Please return to the seat. Где?
Кресло в вертикальном положении, столик убран, ремень безопасности застегнут. Благодарю за внимание, ladies and gentlemen. The aircraft ready for landing. Please ensure that your seatbelt in the upright position, your tray table is stored, your seatbelt is fastened. Thank you.
Ребят, спасибо за ваш труд. Давай, выходи передо мной. Спасибо большое вам. Хорошего отдыха. До свидания. Ну вот я же прав был. Спасибо за ваш труд. Всего доброго. Такая экзотика, подарили нам ее. Марк, сфотографируемся? В одну сторону. Одно 1200, обратно не будем возвращаться? Не. На втором этаже. Я умный.